ясно, как вечером летним шел моряк по деревне. И вот первый раз мы увидели ленту с гордой надписью «Северный флот». Словно бурями с моря пахнуло, а не запахом хлеба с полей, как магнитом к нему потянуло, кто-то крикнул: «Догоним скорей!» И когда перед ним появились мы, взметнувшие пыль с большака, нежным светом глаза осветились на суровом лице моряка. Среди шумной ватаги ребячей, будто с нами знакомый давно, он про море рассказывать начал, у колодца присев на бревно. Был он весел и прост в разговоре, руку нам протянул, но пока. Я влюбился в далекое море, первый раз повстречав моряка.